Так, значит, стук в бардачке Polo седан происходит отсюда. Ну, посмотрите там, где как снять крышку бардачка. Я сразу уже просто к самой проблеме подошел. Это в приводе заслонки стучит он. Тоже, когда снимете бардачок, увидите тут на двух болтиках стоит вот этим ключиком снять, по-моему, вообще шестерка. Если не меньше. Вот он вынимается. Можно даже без провода не отсоединять. Вот я ее вот это вот внутри получается, вот эта коробка то ли расклеивается, то она не держит. Там моторчик перескакивает шестеренки и тук-дук-дук-дук-дук звук такой получается. Я просто проволоку стянул, зачем я буду новую покупать, и все, он перестает. Вот мне пару лет отъездил, опять застучал, опять залез, перетянул еще сильней. И все, стук прекратил. Все нормально, прекратился. Так что проблема такая банальная. Все, сейчас хочу вентилятор смазать, потому что он свистит. Да, что, зачем его менять? Смажу, хватает на год. Залез, опять смазал. И все. Ну, пару лет даже хватает. Ну, все.